помню, это была драма. Тогда каждый день казались новые проблемы, страшные нерешаемые проблемы. Сейчас я понимаю, что это детский лепит на лужайке, и не надо было эти часы наблюдать. Признаюсь, любимые уроки – те, где не нужно было напрягаться, и то, что вызывало личный интерес. Литература, язык, все, что связано с творчеством, изобразительное искусство – хватит. Друзей было много, дрались, мирились, ссорились, пили вино за школой, учились курить. Ну, все как полагается. Все свое время отдаю работе, семье. Нет времени на школьных друзей, простите. Ищите меня в Одноклассниках, ВКонтакте я тоже есть, я не Настя и Потап. К сожалению, личные контакты не всегда получаются, потому что нет времени, но всегда рад общению, поэтому welcome to Kiev и всегда рад встречи. Светлана Васильевна Масленника, простите меня все остальные, но все-таки она за best. Это вот моя лучшая школьная подруга. Ну, вы знаете, разбитые желтые очки на уроке физики, на Лехофизов на привет, я вспоминать не буду, я лучше вспомню Сансаныча с плакатом. Сансаныч, я очень хорошо помню вашу фразу, Михайло, намалюйся виноват мне пятерку, приди додому и порви ее. Думаю, было весело всем. Брал участь в заходах я чаще, чем чем-либо занимался в школе. Любил все, лишь бы не ходить на уроки, лишь бы не учиться. Переводчиком, дизайнером, продавцом, учителем в итоге стал тележурналистом. Очень этому рад. Закончил Николаевский национальный университет. Я дипломированный специалист, филолог. Собственно говоря, работаю по призванию. Я человек хобби. У меня столько много хобби. Наверное, работа основное хобби. как видите, працюю там, где життя делают яскравым. Каждое утро смотрите программу «Подъем». Скоро запускается моя новая рубрика. Буду каждое утро надоедать вам в кадре. Ну и вместе с командой «Подъема» будем дарить вам праздник. У меня прекрасная жена, у меня замечательная дочь. На кого больше похоже, не знаю. Смотрите в соцсетях. Все свободное время посвящаю им. У меня все получилось. Вы знаете, планов на будущее я не строю. Это плохая привычка что-либо планировать. Но точно знаю, что в моих планах нет прожить эту жизнь скучно. В этом мне помогает моя семья, мои друзья, моя работа и, наверное, мой внутренний стержень, который не дает негативу попадать в мою жизнь. Всегда стараюсь просыпаться, улыбаться. Большое спасибо вам, друзья.